поймал. Вымучил. На судачка похоже. Тук-тук-тук. Текс. Это бершик. Не крупный. Такого бершика мы отпустим. Тихо. Долгожданный. Вот он. Так, понятно. Бершики есть. Будем дальше ловить. Сходу кто-то влупил. Смотрите. Просто буф и потащил. Так, вроде не крупная рыба. Интересно, кто это? Окунь так заодно взял. Сходу. Так, сейчас увидим. Сопротивляется. Хватка четко, вот это поклевка. Кайф. О, окунек хороший. О, какой толстый. Вот этого возьмем окунечка на коптильню. Классный. Пришла черная резина. Надо, кстати, ее попробовать. Полаирс. Не Полярис, а Полаирс. Ну-ка, черненькую штучку. Ну, какая пиявка. Сейчас попробуем. Чик. Крутовато тут бровка. Сейчас чуть пониже кину. Далеко не кидаю. Не глубоко здесь. 3 метра. О! Не пойму. Что-то такое посерьезнее, ребят, попалось на черную пиявочку. Так, ну как гнется палочка. Кто же это там? Выходи. Не хочет. Так, ух ты. Судачок, ребят. Вот он. Ну, черненький попался. Вот он. Красавчик. Видите? Черный работает. Все-таки. Ну-ка, открой ротик. Вот, ребят, такой судачок попался. Неплохой. Возьму. Крупничок. Блин, на черненькую опять. Сейчас посмотрим, кто это. Вниз давит. Судачок 100 пудов. Чувствую, как зубами по леске ходит.
Красота. Давай, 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 иди сюда. Ух ты, ребят, сомик. Вот это да. Это сомик. Не крупный. Видите, сомик. Красота. Сейчас отпустим сомик. Я думаю, что там такое? Церез скользкий. Так его надо брать за губу. Ну, какой сомик. Опа. Уплыл. Каждый заброс забрасываю на черную резину. Это огонь. Сила в черном, братья. Вот сейчас солнышко вышло. Блин. Вот третий заброс. Первый заброс, грубо говоря, сомик. Второй судачок. Сейчас не знаю, сейчас посмотрим. Бершик, походу. Это огонь, парни. Вот это бомба. Сила в черном, братья. Вот она. Расти. Фух. Супер. Следующий заброс. Что за рыба придет? Ну-ка. Я в шоке от черного. Рыба крупнее попадается.